Дорогие друзья, сегодня мы находимся на берегу реки Днепр и хочется что-то новое узнать о парусном спорте в нашем городе Днепре. И поэтому слово я предоставляю заслуженному тренеру Украины Александру Герасименко, который также является и тренером школы высшего спортивного мастерства в нашем городе. Итак, вопрос главный. Война, 2024 год, как живет наш клуб СИЧ, какие успехи, какие достижения, что вы делаете, куда вы ездите, как вы выступаете, о чем думаете, о чем мечтаете? Ну, 2024 год у нас год олимпийский, хоть идет и война, но... Спортсмены клуба представляют на международной арене Украину, наш их клуб, нашу школу высшего спортивного мастерства. Так, у нас прошла регата «Весенний шанс» этого Франции ЕР. На ней из 10 спортсменов сборной Украины 5 были представители нашей школы, нашего яхт клуба «Сич». И все выступили очень как бы удачно, но, к сожалению, олимпийской лицензии мы не завоевали, но Науменко София была наиболее близко к ней. Она два дня была на третьем месте в лицензионной зоне, но, к сожалению, в медальную гонку ветер стих, и в итоговое шестое место она надо было занять третье. Но это все равно для нее очень высокий результат, потому что на этапах Кубка мира она всего лишь участвовал это второй раз. Первый раз была восьмая в прошлом году. В этом году вот шестой результат. Также очень хорошо выступил Самарин Егор и Василенко Елизавета. Они заняли 13 место на этой регате. Этим двум экипажам очень сильно помог наш президент федерации Артем Хмельников. Были куплены паруса для класса 470 и для Илка-6. Что это? позволило как бы повысить результат. Может быть, не хватило чуть-чуть финансовой подготовки, что больше времени подготовиться к этой регате. Не хватило финансов. То есть, ну, все понимают, что в нашей стране идет война, поэтому как бы, ну, то, что можем, то делаем. После этой регаты сразу прошел фактически чемпионат Украины у младших юношей и девушек. Там, в принципе, у нас тоже идет отбор на чемпионат Европы в классе оптимисты, на чемпионат мира в классе кадет. Так у нас Лободян Ярослава заняла второе место в классе оптимист и борется, еще будет одна регата, ассоциация класса оптимист, там где она поборется, чтобы участвовать в чемпионате Европы. В классе кадет Герасименко Анастасия и Слободян Евгения заняли третье место и тоже имеют хорошие шансы, чтобы отобраться на чемпионат мира в Англию как бы. И вот буквально закончилась регата этап Кубка Европы, там, где опять наша София Науменко выиграла. Это она уже выиграла второй этап. И, в принципе, у нее сейчас есть возможности, чтобы досрочно завоевать полностью общий Еврокубок. Вот как бы такие спортивные достижения. Ну, сезон только начался, то есть еще все впереди. Как бы работаем. Какое настроение в, в команде у вас, у команды? Ну, настроение, как сейчас? Сейчас тяжело говорить о настроении, но в плане спортивного результата результат растет. То есть есть прогресс, как бы работаем над этим, чтобы выступить как можно лучше. И ближайшие старты у вас когда? Ну, ближайший старт уже в понедельник будет чемпионат Украины в классе Илка. У нас там будут участвовать три спортсмена: Вылка 7, Вылка 6 и Вилка 4 7. Как бы будем стараться там тоже победить. Ну и такой вопрос. Значит, получается на Олимпиаде в Париже представителей парусного спорта от Днепра не будет? К сожалению, от Украины и от Днепра не будет. Ну, то есть представители Днепра были от Украины самые близкие к завоеванию лицензии. Ну, не хватило чуть-чуть подготовки. Ну, мы в нашей стране живем с оптимизмом, с верой в светлое будущее и будем надеяться, что тот день придет, когда и война закончится. И Днепр будет открытым для больших соревнований. И наши спортсмены вместе со своими тренерами будут принимать участие в самых престижных мировых гонках. И обязательно будут возвращаться домой с призами, с наградами. Всего доброго. До новых встреч. Спасибо.